Это уже третий раз я перезаписываю это видео. Всем привет, с вами я, Релак. Сегодня мы будем играть в хоррор-карту под названием Метель. Изначально это было хотел сделать как стримом, но получается ролик, потому что не получилось стримом. Поэтому монтажа не будем. Поехали. Давайте я объясню это вкратце. Так вот, этого нас похитили, пока мы зимой ночью шли ночью. И мне кажется, это все то, что нам надо знать. Короче, нас похитили и посадили в эту клетку. Сейчас я вам покажу, кто это нас похитил. Мы видели только черный силуэт, и сейчас надо узнать, кто это был на самом деле. Надеюсь, мне не придется уже чтобы четвертый раз перезаписывать это видео, потому что я устал. Я надеюсь, хоть в этот раз я это сделал с первой попытки. Вот этот молодой человек. Да все так, иди отсюда. Давай, идите. Берем отмычку. Все еще не понимаю, как здесь этот ключ. А мне понадобится прохождение. Я в прошлый раз не смог нормально из-за него пройти. Ну как? Блин, его взять. И если что, этот текст вам понадобился бы, но кто хочет его прочитать, можете прочитать. Поставить на паузу. Я не могу взять этот глупый ключ. Пу-пу-пу-пу. Ладно, будем проходить как в прошлый раз. Будем проходить на эгоиста, как обычно. Потому что мы такие есть. Там пароль север, запад, восток, юг. Тут цифры 5. Вот. 8. 3. И вот тут вот 6. Вам не видно, но она тут есть. 6. И войти. Все, дверь открыть. Пожалуйста, дайте мне ключ. Но не хочет мне давать ключ. Еще раз попробуем. Все еще не хочет мне давать ключ. Ладно. Пассатижи. Засов. Шпилька. Рукоятка кирки. Углом. Надоело. Сперва берем рукоятку кирки, ставим вот на специальный крафтерский станок. Ставим сюда шпильку. Берем гаечный ключ. Так. Сейчас что тут ломом. Все, взяли рукоятку кирки. Это не то, вот рукоять кирки. Взяли кирку. Так. Ну, у нас в итоге есть все для побега. Я все еще не понимаю, зачем нам нужен ты. Так. Я все еще смотрю на этот ключ и не понимаю, как его взять. Ладно. Там вот это вот сюда вот. Поехали.
И... Поехали запускай. Все, бежим, бежим, бежим. Так, это рычаг. Надеюсь, он не забагается, лифт. Нет, что, ага? В прошлый раз такого не было. Быстрее. Что делать? Что, блин, делать? Едь, едь быстрее. Я что, сейчас что-то сделал не так и проиграю? Нет, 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 это нам не надо. Это нам не надо. Это нам ой как не надо. Быстрее, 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 быстрее. Что я проклят? Ну, кажется, все хорошо. Помните, я вам рассказывал про ключ и путь эгоиста. Вот. Изначально тут была дверь и люди. Но их всех убил. Короче, если бы все было бы правильно и получилось бы нам бы взять этот ключ, мы бы освободили там людей. И пошли на хорошую концовку. Не просто сбежали от маньяка, а освободили бы людей тоже еще от маньяка. Он, по идее, бы нас это поймал, но это точно я не знаю. Так что, в принципе, если пойти на эгоиста, мне это больше всего нравится. Можно сейчас... Давайте посмотрим, как это выглядит в ГМ3. Так. Используем отмычку. И можно посмотреть в наблюдателях. Ну, в принципе, выглядит неплохо. Значит, откуда мы выбегаем? Выбегаем мы... Откуда вы и куда? Вот, кажется, сюда вот. Нет, это мы начинаем. Ну ладно, откуда-то мы тут... Вот, оттуда, откуда мы выбегаем. Тут еще получается... О, житель, привет. Тут еще была нитка, сейчас я вам покажу, что будет, если за нее потянуть. Вот. Так. Это... Как это делается, что ли? Если бы я бы это так сделал, то... бы что смог бы забрать. Ну так, я иду, все еще нельзя. Тут, в принципе, можно посмотреть сейчас, как он появляется. Он тут стоит, вот он. Говнюк. Ой, я вселился в него. Хе-хе. Сейчас проверим, что будет, если ты не в клетке. Он меня видит даже так, алло. Давай, догоняй, догоняй. Ух ты ж, страшный-то какой. Привет. Ладно, в принципе, на этом можно заканчивать ролик. Страшный такой. Утю-тю-тю-тю. Утю-тю-тю-тю. Всем пока.